Я сейчас перейду на мат, потому что я сегодня страшно злой, глядя на все это. Да, не сдерживай себя. Все-таки запикаем и скажем так деликатно. Пошли бы вы нахуй, долбоебы, блядь. С такими предложениями, блядь. Немножко поторговать украинской территорией. Вообще охерели, что ли, там? У нас кровь, у нас дети умирают. Солдаты, блин, пехота снаряды останавливает собственными телами, блин. Они нам рассказывают, как пожертвовать, блядь, этими самыми территориями. Во, выкусите, блядь, никогда такого не будет.